Вірі небесної певний час вважалася вибором невибагливого початківця чи найбюджетнішим варіантом іномарки. На Однак закони ринку та попит на більш досконалі моделі зробили своє. В салонах українських дилерів компанії B.Y.D. з'явилася майже українська мрія. Багато автомобіля за відносно невелику суму грошей. Тож саме великий представник цього бренду уперше завітав на подіум модельного ряду. С – чи здійснить він мрії українських водіїв? Сьогодні з'ясуємо разом з. экспертами нашей программы. Бессомненно внешняя эта машина подчеркивает свою функциональность. С 6 нигде не жмет в плечах, ни спереди, ни сзади. Это говорит о том, что далеко не все китайцы субтильные. Від самого початку компанія з оптимістичною назвою Бівайді, яка означає Збудуй свої мрії, спеціалізувалась на альтернативних видах енергії та it технологіях Тож вже майже 10 років вона пропагує зелені ідеї для здійснення різноманітних мрій клієнтів на світовому ринку, маючи неабиякий арсенал ідей. У 2005 році компанія представила світові свою першу автомобільну розробку модель F3. В Україні вона вперше з'явилася 2006 року і одразу ж була помічена за українцями. Цікаво, що спортивний варіант цього седана модель F3R, без жодних вдосконалень та змін. Відзначився на кубку Лиманів. на першому етапі перегонів. Цей автомобіль виконував функцію сейфітікара, головним завданням якого було завчасно пройти увесь маршрут з максимальною швидкістю, щоб попередити глядачів про початок перегонів. 160 кілометрів складної траси. Екіпаж подолав без жодної поломки чи затримки. Однак сьогодні наша увага прикута до одного з найпопулярніших автомобілів під небесною кросовера С 6 який на батьківщині очолив щорічний. Етинг авто у своєму класі. Серед країн СНД С 6 офіційно представлений ексклюзивно в Україні. Без сумніву, виробник робить дуже і дуже високі ставки на це авто на нашому ринку. Виникає питання, що ж приготували інженери, щоб сподобатися українському споживачу. Производитель подготовил для украинского потребителя две модели э, автомобиля S6, которые поставляются на украинский рынок с двигателем объемом 2,0 литра и 2,4 литра. Первая модель двигателя работает в сцепке с механической коробкой переключения передач 5-ступенчатой. Вторая модель э, gps S6 э, работает в сцепке с автоматической коробкой переключения передач 4-ступенчатой, интеллектуальной и автоматической трансмиссией тип Tronic. В первом случае BYD S6 с двигательным объемом 2,0 литра это 138 лошадиных сил, и автомобиль BYD S6 с двигателем 2,4 литра выдает 168 лошадиных сил. Подвеска автомобиля была создана производителем непосредственно так, чтобы удовлетворить все желания украинского клиента. Здесь и усиленные элементы подвески, здесь и большой клиренс и эффективная устойчивость автомобиля на дороге. S6 оснащен подвеской типа Макферсон независимой спереди и сзади. S6 это автомобиль класса SUV B-сегмента с колесной базой, которая равняется приблизительно 2700 мм. Это позволило производителю создать большой автомобиль объем, с объемом багажного отделения в 1800, 1084 литра, а при сложенных сидениях этот объем может достигать 2400 литров. В очередь производитель BYD беспокоится о безопасности своего экипажа, благодаря чему оснастили автомобиль BYD S6 самыми современными средствами безопасности, в том числе выключение телевизионной системы в момент движения автомобиля, что позволяет значительно сократить количество аварий на дорогах страны. Также вам не удастся использовать различные настройки дисплея во время движения, так как это может повлечь более серьезным последствиям. Біладі чи не єдиний китайський автовиробник, що експонує власні автомобілі на Женевському автосалоні. І нехай стенди суперників виблискують космічними концептами. Практичні авто цього бренду приваблюють розсудливих реалістів. Про особливості дизайну S6 Далі Дмитро Новіков. Дмитро Новіков випускник італійської школи дизайну. Багаторазовий переможець міжнародних конкурсів, опус Дизайн Award, Мартіні Арт Колекшн та Бомбардір Транспортейшн. автомобили BYD – это верхушка, маленькая верхушечка айсберга, потому что концерн – это один из мировых лидеров по производству литионных батарей и всяких всех типов аккумуляторов. Концерн занимается очень перспективными разработками, ведя сотрудничество с такими компаниями, например, как BMW, и всяческими европейскими и американскими лидерами в разработке и производстве автомобилей. BYD S6 – это кроссовер. Бессомненно, внешне эта машина подчеркивает свою функциональность все достоинства BYD S6 для себя лично я бы поделил на две категории первая категория, которая на самом деле более бесспорна это функциональность автомобиля он достаточно вместим он функционален это самое главное Учитывая то, что это кроссовер. Вторая категория достоинств этого автомобиля, в первую очередь, это салон. Интерьер достойный, имеет приборы, имеет современную графику, и, честно говоря, для китайского автомобиля то, что я увидел внутри этой машины, ну это больше, чем я ожидал, что в дизайне э, вызывают э, ну, позитивные эмоции это лаконичность обычно, обычно китайские автомобили перегружены модными деталями, которые достаточно хрупким делают машины и достаточно быстро выходят из моды. BYD лишен каких-либо моднизмов, которые быстро выйдут из моды. Он достаточно оконичен. У него нет каких-то ненужных выштамповок, вычурных деталей, прозрачный, там, прозрачный взгляд современной оптики. И, наверное, самая, самая ценная деталь экстерьера это динамично вперед наклоненная против движения задняя стойка которая решает весь характер автомобиля. Конечно же, эта деталь экстерьера является цитатой, однако именно она решает весь характер этого автомобиля. На сегодняшний день в автомобильном мире самое ценное, что является первой ценностью бренда, это его лицо. Компании тратят миллионы, а может быть и миллиарды серьезных денег на создание такого тонкого мотива, который бы отличал свою марку от конкурентов.

BYD, как никому другому, имея такой потенциал серьезный технологический, этой компании нужно создать свое лицо. Посмотрите на феномен, который произошел с Kia, например, за последние годы. Компания не пожалела ресурсов на такие изменения и теперь пожинает плоды, что, в общем-то, очень позитивно и в финансовом, и в эмоциональном смысле. BYD не хватает лица своего, который бы отличал его от других. И Э, имея такую гибкость в производстве и такие ресурсы сумасшедшие, э, BYD мог бы это сделать. Поэтому давайте попробуем посмотреть, каким бы мог, э, как, каким бы мог стать э, BYD Style на примере кроссовера S6. Да, запустили бы меня в этот огород, я бы точно. Что сделал. Лично меня создание дизайна китайского автомобиля очень раззадоривает. Почему? Потому что, как мы однажды уже не однажды, вернее, я говорил, что все компании автомобильные делятся в плане дизайна на те, которые находятся под давлением собственной истории и не могут экспериментировать сильно со своим стилем. Ну, например, как Mercedes. А есть компании, которые, ну практически каждый модельный ряд э, какого-то периода своего следующего могут создавать с чистого листа, как это делает Honda или Nissan. У этого есть определенный минус. Мы не имеем таких глубоких традиций, которые очень ценятся в денежном эквиваленте, но, как правило. Но зато э, вот японские производители, например, всегда могут э, всегда находятся в режиме эксперимента. И мы очень часто это ценим, потому что именно таким образом на рынок появляются бестселлеры, которые, э, за которыми люди становятся в очереди Тем интереснее сделать на сегодняшний день Китай машину любой марки ну, в частности bvid потому что они технологически очень развитый концерн как мы сегодня э, упоминали тем интереснее сделать что-то интересное для такого бренда потому что они свободны они могут сделать с чистого листа все что захотят и это может быть востребовано и очень красиво и эстетически нагружено э, даже с посылом в будущее какое-то Итак, попытка создания лица компании BYD от модельного ряда. И с удовольствием предложим вам, как на мой взгляд, достаточно оригинальный вариант э, создания выражения лица и харизмы автомобилей этой марки. Виробники нашого С 6 вочевидь, абсолютно впевнені у якості та надійності свого авто, адже на рівні з європейськими автовиробниками пропонують три роки гарантії чи 100 тисяч кілометрів пробігу. А от про те, якими будуть ці три роки, ми запитаємо у Олега Василевського. Олег Василевський, головний редактор Автобілд, член журі від України конкурсів Золоте кермо, Автобест та Двигун року. Вам же известно, что на китайский автопром сейчас работают лучшие автомобильные инженеры, и каждую новинку они рассматривают в микроскоп. Поэтому нет ничего удивительного в том, что китайцы очень быстро научились делать и предлагать именно то, что хочет потребитель. За небольшие деньги, но больше всего. Не готов платить за мощный мотор, не готов платить за чудеса экономии, за чудеса управляемости. За фантастические нотки и звуки двигателя, зато он готов платить вот за что: транспортерный ключ. Открываем двери, а ключ у нас при этом лежит в кармане. Запускаем мотор кнопкой. Список опций, как список форматов, которые читает китайский медиаплеер. Здесь есть номинально все. Слюнки текут, когда вы смотрите на то, что в базе есть кожа климат-контроль двойной, две камеры, затемняющееся стекло, навигация, телевизор, 9 динамиков. Ну, я могу, конечно, поспорить по поводу цвета салона, но, в конце концов, это вопрос только к тому, какого цвета резиновые сапоги вы носите каждый день. Как вы готовы его убирать? С6 нигде не жмет в плечах, ни спереди, ни сзади. Это говорит о том, что далеко не все китайцы субтильные как это принято думать. Посмотрите, задняя скамейка еще и сдвигается вперед-назад, чтобы освободить еще больше места для и без того длинного багажного отсека. Спинки регулируются, поэтому тут можно не только сидеть, но и дремать. Или озаботиться перевозкой багажа. Смотрите, как практично здесь все оборудовано. Шикарный ящик. Все потому, что запас, который находится с ними, кстати, очень грамотно прикрыта пластиковым кожухом. Здесь тоже есть место. Здесь есть крючочки. Здесь есть розеточка. Но только цвет по-прежнему светлый. То есть картошку в этом багажнике перевозить можно только в мытом состоянии. BYD – это айтишная компания, если даже это вы не знаете, все за руль этого автомобиля, очень быстро в это вникнете. Этот автомобиль сделан компьютерщиками. Как делают компьютерщики автомобиль? Как делают компьютерщики компьютер? Сначала создается архитектура, ставится операционная система, ну а дальше каждый по своему желанию настраивает. Хотите драйвер, идете в интернет и скачиваете. Вот и здесь есть такое ощущение хотите вот это, сходите туда. Вот я бы, например, сходил бы куда-нибудь и купил бы шумоизоляцию. Что компания-то молодая. И честно, за те несчастные 7 лет, которые прошли с момента презентации первой модели B1 на рынке, создать на сегодняшний день и запустить в производство, в продажу почти два десятка автомобилей, низкий поклон. За это время многим автопроизводителям удается только понять, в какую сторону крутятся колеса и какие из них куда крутятся. Так, чтобы сделать полноценный автомобиль, завоевать на нем максимальное количество звезд, пускай и в китайском краш-тесте, но все-таки я доверяю их выводам, это нужно быть BYD, иметь колоссальные ресурсы, иметь колоссальное желание быть первым. Здесь стоит митсубисевский мотор лицензионный. Хороший мотор, добротный, прожорливый, тяговитый, маломощный. Рубка передач, которая обеспечивает тягу, очень, очень не обеспечивает мощность. сегодняшний день отчетливо понятно, что техническая начинка этого автомобиля, я имею в виду механика, двигатель, трансмиссия, подвески, рулевое, это уже вчерашний день. Но, зная BYD, я прекрасно понимаю, что им на это наплевать, потому что они видят свое будущее в электромобилях. И в этом плане они впереди планеты всей. Я уверен, если бы здесь стоял электромотор, это было бы самое Совершенная технологическая вещь своей отрасли в мире. Здесь были бы самые продвинутые аккумуляторы, самый крутой электромотор. Если посмотреть на качество сборки автомобиля, если они за 7 лет научились делать так, хочу увидеть, каким он будет еще через 7 лет. Все аккуратненько подогнано, работает. Прекрасный руль хорошее ощущение, по крайней мере, к тому, к чему прикасается рука всегда. Здесь все жесткое, понятно. Зазорчики маленькие, кнопочки аккуратненькие, все нажимается, все работает. Вот это вообще роскошная вещь. Честно, вот это могло быть в автомобиле европейском, такого гольф-класса, без стыда. Хорошая графика, хорошее управление, много всяких функций. DVD, телевизор, навигация что еще нужно за такие деньги? За такие деньги этого всего не получишь. Нужно покупать по отдельности, чтобы получить два автомобиля по цене. По цене одного S6. Потенційним покупцям С6 запропоновані кілька цікавих опцій, зазвичай доступних лише в автомобілях преміум сегменту. У першу чергу це система інтелектуального ключа, яка дозволяє запускати мотор за допомогою клавіші старт-стоп. Крім того, кросовер обладнується дворежимним електричним люком та бічними дзеркалами з підігрівом та функцією складання. Комфортом екіпажу опікується двозонна автоматична система кондиціонування: круїз-контроль, камера заднього виду з великим дисплеєм на центральній, ні, консолі та парктронік, крім того, передбачена навіть функція підсвічування зони посадки. Далі кілька слів про безпеку водія та пасажирів. 30 грудня 2011 року. Китайським дослідницьким центром автомобільних технологій були оголошені результати краш-тестів лінійки автомобілів місцевого виробництва. Кросовер Бівайді тоді отримав найвищий бал 5 зірок у рейтингу надійності CM Cup. Таким чином, С 6 став першим китайським автомобілем моделі класу SUV з п'яти зірковим рейтингом безпеки, як показує досвід, такий рівень конвертується у непогані зірки навіть на тестах євроэнкапу. У ході випробувань на батьківщині автомобіля було відзначено, що BYD S6 має доволі міцний і безпечний кузов. Система поглинання удару Росією енергією зіткнення без суттєвої деформації пасажирського салону. При цьому всі подушки і шторки безпеки спрацьовують своєчасно. А манекени, що знаходяться у салоні під час тесту, не отримують будь-яких по повреждений. Машина создана и культивирует очень спокойную езду. Я понимаю, что в Китае все ездят так, поэтому мне неизвестен ни один китайский автомобиль, который ездит по спортивному остро и который заводит. Вот, например, комфорт езды, если откинуть упоминавшуюся мной шумоизоляцию, жиденькую очень. От мотора первым делом немножко от шумов ветра, немножко от дороги, то, в общем, автомобиль глотает любые ямы и может называться комфорт. Причем ямы такие, что когда вы съезжаете на грунтовку, типичное направление украинских дорог, можете просто ехать в полный газ. Вот там мощности и момента хватает ям он не замечает. У него, конечно, 190 мм дорожного просвета, что для внедорожника скромно, но для переднеприводного кроссовера, а он переднеприводный, с головой, здесь, дальше, даже, здесь даже, больше впечатляет не дорожный просвет, а свесы кузовные, передние и задние, и огромные пространство в нишах колес для того, чтобы они там как угодно себе прыгали, не доставляя неприятностей ни кузову, ни пассажирам. Что меня вдохновляет, так это то, что на щетках написано Bosch. Настоящая, бесповодковые щетки. Бош отметился своим присутствием в этом автомобиле, но и много других мировых производителей. Это значит, что комплектующие здесь достойного качества, и те три года гарантии, либо 100 тысяч, которые дает импортер, должны вселять уверенность. В том, что за 7 лет Bio1 научился делать не только пригодные для жизни комфортные автомобили, но еще и те, которые долго служат. Чего я не нашел в С6, так это спутника погонять от души по дорогам. Но является ли это минусом? По моим наблюдениям, половина владельцев BMW по утрам пьют вместо чая валерьянку. Да и большинство людей воспринимает, мне кажется, наши слова о динамичности, об ускорении, о, о чуткости руля, как пустой звук. Вот эти люди, проходя мимо салона Бивади трудом удержаться, чтобы не заинтересоваться вот таким количеством автомобиля за такие деньги. С другой стороны, это уже деньги. Это уже деньги, и люди не всегда ищут много автомобиля. Некоторые отдают предпочтение качеству, брендам и так далее. Две половины. Вот те, кто еще не решился, я бы сказал следующее. BYD ⁇ компания прогрессивная и очень молодая, я об этом говорил. И у них есть шанс написать с чистого листа историю китайского автомобиля в этой стране. Возможно, С6 ⁇ начало этой истории. На багате оснащення, солідні габарити та переконливу зовнішність виробник отримав цінник у дуже привабливому діапазоні. Вартість базової, але аж ніяк не бідної версії, стартує з позначки 19 тисяч доларів. Якщо ж ви хочете топову версію, приготуйте близько 26 тисяч зелених. Якщо ж ви вже опинилися у салоні Бівайді, то неодмінно звернете увагу на такі моделі, як F3 від 10 тисяч доларів, або, наприклад, F6, яка стартує від 15 тисяч зелених. Охотіся, непоганий шанс, щоб здійснити свою мрію. А з вами була програма Модельний ряд бережіть себе і не намагайтеся обігнати власного ангела-охоронця. Обов'язково побачимось наступного тижня.